Стереотипов, не которые только с этим там... И весь знакомая система. Ты твою мать! что ты из нашего круга и так далее. Вот, Долбоёб, блядь. экономист Александр Дуб. Твою мать. Весела были как в раю. В рестораны он водил девушку свою. Покупал подарки ей каждый божий день. Ага. Ёбаный, блядь. Ебать, заебись. Проблемы начались буквально там через год, через два. Потому что люди, которые приобрели и технологической базы для того, чтобы создать хороший... Блять! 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 Игнат, я ребенка сбила. Хотел, блядь, через глаза. Я уже потом понял вечером, но, блядь. Блядь. Приехали, блядь. Сосуд ей под ребро.
что, тоже зацепил? Я-то Средствами. Ух ты! Ебать! Вылетел, перевернулся нахуй. Подожди, я остановлюсь, пойду. На нахуй! Ё-моё! Что же? А вот это что, блядь, убери? Сука! Дождался, блядь, да, блядь. Ой, дебил, блядь! Долбоёб, блядь! Блядь! Нахуй, блядь. Мама коника. Интересно, они тоже сюда? Куда нахуй ее? Фу тут! Пиздец! Ёб твою мать! Ебать колотить, сука.